Человек, выйдя на улицу после рабочего дня, может пройти с тем же самым валом, площадью, еще каким-либо нашим красивым местом города и послушать красивую музыку, поучаствовать в какой-либо акции. То есть город наш наполнен жизнью, наполнен какими-то интересными вещами. Не только песнями, не только этим, этими вещами, но есть у нас... Ну, можем сейчас показать, как мы преподнесли, вот как мы говорим, что мы... Прямо ему до Европы как было открытие Дней Европы, как мы это сделали. Мы пытаемся обыграть это все, чтобы это было интересно. Взаимосвязь со зрителем была, взаимосвязь с людьми, с которыми мы общаемся. То есть мы даем показать зрителю, что у нас город не замкнутый, у нас город наоборот открытый для общения, у нас город открытый для гостей. И там, как раз, вот в этом ролике, где мы показываем про как это называлось, европейские дни у нас были. Это как раз где-то неделю назад это было. Вот как раз там молодые ребята и приглашали туристов к нам в город. Информацию таким образом, чтобы это было интересно посмотреть. Это было бы и под музыку, и каким-то... Театральная какая-то постановка была, чтобы вызывала улыбку, как было приятно видеть, что почти сейчас все засмеялись там в каких-то моментах, просматривая видеоролики. То есть мы пытаемся не просто рассказать о том, что что-то происходит, а и вызвать улыбку, заинтересованность, и чтобы в следующий раз, когда что-то подобное происходило, человек захотел одеться, выйти на улицу и в этом принять участие. Вот это самая главная задача. Вот. И так же самое это насчет туризма. Если мы просто покажем, что это есть у нас там церква, есть у нас там еще какие-то ну, памятники. Я, честно, не сильно силен в, в этом деле, но все же. Я думаю, потом можно будет как-то посотрудничать и больше в этом всем разобраться. Можно это преподнести таким образом, чтобы человек захотел туда пойти. Не сразу он просто посмотрел, что вот да, это красиво, но я все увидел с ролика. А как-то его заинтересовать, преподнести это в новом формате. Можно думать, можно это все разрабатывать.